У кого посудомоечная машинка моет через раз, я нашла решение, как это исправить. С помощью моего прошлого видео мне дали такой совет, который мне помог. И я думаю, что у большинства точно такая же проблема, поэтому слушайте, рассказываю. Я уже помыла посуду 5 раз, и каждый раз она помыла мне замечательно, поэтому делюсь с вами. В инструкции находим таблицу жесткости воды, открываем. В оригинальных настройках она выставлена на троечку. У вас может быть вода жестче или мягче. От этого зависит количество подачи соли. Здесь можно посмотреть, как выставить регулировку именно у вас. И вуаля, машинка будет работать. Ну все, теперь ты можешь любоваться своей чистой посудой и быть в хорошем настроении с утра, когда открываешь посудомойку. Ставь лайк, если было полезно.